стала конференция под названием «К особой теологии женщины», которая проходила в апреле этого года в Риме и к участию в которой меня пригласила Анна Мари, за что я ее очень благодарна. Сама конференция возникла как ответ к приглашению Папы Франциска развивать глубинное богословие женщины. То есть, приглашение не посмотреть на то, как теология смотрит на женщину, но как женщина может свидетельствовать о Христе в особый женский способ. Способ не противопоставленный мужскому, как высший или низший, но вот какой-то свой. И сделано это было не каким-то теоретическим путем, но через свидетельство женщин э, святых. Э, сама Аннари э, на этой конференции делала доклад о э, Богородице, э, которую мы часто ошибочно воспринимаем как э, женщину исключительную, то есть стоящую как бы вне э, сообщества других женщин. Э, и, э, также ошибочно, как пассивный образ женщины. А Мария как раз показывала, как Богородица является исполнением ожиданий и чаяний целого ряда женщин в Ветхом Завете, как она стоит рядом с женщинами в Новом Завете, и как, и как она внутренне активно сопровождает Христа от рождения до распятия. А другие доклады женщин э, из разных даже континентов э, на этой конференции э, были посвящены э, э, святым женщинам, которые могли открывать э, свои сердца э, Христу в, э, во всей тотальности этого опыта. И под заголовком в целом э, именно этой конференции была тема э, сердца. И доклады были посвящены и Ну, Владыка Дилье, празднование ее 29 апреля, конференция проходила с 28 по 30. И вот каким-то общим моментом, который объединял вот эти самые разные женские образы и до Фаустина Ковальской, даже до Эдит Стайн, была вот возможность открытого, уязвимого сердца, готового Христа, И вот интересно в самой книге, Анна в начале она говорит. Я прочитаю по-украински, надеюсь, будет понятно. Два предложения. Очевидно, окей, по-русски. Очевидно, сомнительно было бы допустить, что женщины больше открыты к прощению или исцелению, потому что они более грешны, чем мужчины. А с другой стороны, верно сказать, что женщины особенно осознают свою потребность в Боге, присутствие которого они узнают действия Христа. Вот это особенное осознание потребности, возможно, есть одним из таких ключевых вот, моментов женской святости. Для меня конференция была личным каким-то очень сильным опытом, и я помню, что После ее окончания я, у меня была счастливая возможность праздновать Пасху, время в храме Святой Екатерины, Несиенской Александрийской, и в Пасхальную ночь смотреть на фреску сошествия бар. Образом нашей конференции есть, является жест руки Христа, который поднимает Адама. Но во время этой Пасхальной ночи для меня особенно значимо было то, что поднимает еву и это равносильная по своей э, значимости образа есть разные э, иконы э, иконографические типа сошествия вал есть и такие где ева стоит за Адамом но как в церкви Екатерины в имя, так и э, в образе хоры это, это, ну, это два жеста равносильные это, для меня это было таким вот откровением Книге. И э, в той или дальше хочу сказать, что эта книга является для нас большим приглашением, как и конференция, в контексте которой я теперь ее э, воспринимаю, э, исследовать э, наши истории святости. Завтра мы услышим доклад о э, канонизации матери Трезы, но э, я уверена, что для многих э, здесь было быть дорогим вот, э, на какой-то подобной конференции о женской святости в православии, например, услышали доклад о матери Скопцовой. Сегодня мы были в Дальних Пещерах, видели там единственный женский образ мощи Елизаветы Полоцкой. Я, Ефросиня Полоцкой, простите, я видела, насколько это дорого было для Анмарии, вот, присутствие этих мужчин там. Вот, я думаю, что вот ее обращение к Ольге э -э, и открытию женской святости у нас для нас это и приглашение вызов. Спасибо.